Таня, кстати, профессор. Так у нее потрясающая коллекция редчайших растений. И вот приехала она к себе на дачу. Поехали. Почти нет. Ну, как Это ничего. на рыбалке И из со озера. призналась мне, что пришлось ей, Так что профессору, краснее заливаясь, дорога у нас жгучим будет стыдом лезть через забор такая и вырывать лесная. соседей с дорожки. Ну, чтоб закидать свои драгоценные ботанические раритеты. Иначе бы померзли. Либо никуда не вмазаться. А что укрывать листьями или опилками-то ведь нельзя согреть. Так что давайте поговорим о сне. И начнем мы с того, что когда мы чистим, то лучше не сваливать его куда попало, а опять-таки уносить, пусть даже не другой конец участка, и прикрывать им посадки. Но вы сами без труда определите, что более всего нуждается в таком снежном укрытии. Да ведь снег, он же... Дорога. Там участки, он сдувается ветром, а куда-то наоборот метается. Ох, как! Вот так бывает, что машина попадается. Туман еще. Закрой мне глаза. Наша реклама. Новым абонентам спутниковые ТВ-телекарты увеличивают первый Дорога с платеж до рыбалки, 10 а раз. время Например, 5 кладешь 1000, часов. получи 10. Акция умножаем на Как 10 темно телекарта. уже. Смотри, не переплачивай. Акция до 31 декабря 2020. Или начало 6-го, Телекарта.тв. Организаторы ООО «Алён Экспресс». ОГРН 105 774 673 53 80 и ООО «Телекарта». ОГРН 110 774 656 29 34 16+. Да долбаная реклама, как надоело-то. Какими они будут? Решайте с новым кроссовером Nissan. Оба-на, Открытие поворачиваем. новых городских маршрутов с Nissan Qashqai. Невероятные поездки в поисках новых приключений с Nissan X-Trail. Погружение в абсолютный Ну, комфорт блин, с Nissan Murano. одни машины. Выберите направление на следующий год уже сейчас Одна, на nissan.ru вторая. или у официального дилера. Ничего. Nissan. Характер определяет направление. Проще простого. Телефон в Санкт-Петербурге. А здесь уже начинаются потихоньку дачные участки. Так что вот так Сделано в здесь все неплохо. Вот так мы и едем. Не спеша, потихонечку. Фигня какая-то играет. Встречи завтра. Ваши вопросы присылайте на сайт дорожная.ру. На самые интересные мы ответим в следующий Раз. Программа «Негородская жизнь». Суббота, воскресенье, в 17:30 только на Дорожном радио. Что за реклама? На недельку до второго я О, уеду в Комарова, углядеть отвыкшим глазом на Балтийскую волну. И на море буду разом, торопливым водолазом, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до
не выйду. Тут, правда, еще дальше участки местами. Корабли. Дорожное радио. Санкт-Петербург. 87,5 FM. Кажется, подъехали к трассе. Нравится мне эта песня. Мы послушаем. Дорога пустая, хорошо, настроение отличное, песня хорошая. Белый орел поет, группа. Пускай убеграм. И объятия летом буду вспоминать я России вечера, России вечера, вечера. Новый год вместе с Дорожным радио. До Нового года мы еще не дожили. Кто-то ведь и не доживет на самом деле. Ну что? Ну все, надо отключаться, а то мы можем и договаривались.